Зажечь огонь нашего прощального костра разрешаю. Хвоя бы горела. Говорят, если смотришь на огонь и загадываешь желание, то оно обязательно сбудется. Загадывайте, девчонки и мальчишки. Этот лагерь самый лучший лагерь на земле. Он как будто нарисован мелом на стене. Нарисованные аллеи, реки и мосты, разноцветные веснушки, белые банты. Этот лагерь, просыпаясь, смотрит в облака. Интересно, кто через такой костер курит? Можешь шашлычки пожалуйста? Исчезает хмурый небосвод. Этот лагерь не похожий ни на что вокруг. Улыбается вожатый и за 5 минут помогает человеку верить в чудеса. Распускаются фонтаны прямо в небеса. Я не знаю, где еще на этом свете есть такая же заря. Я, пожалуй, закуплю еще путевок и останусь навсегда. Голубые тротуары, синие цветы, красно-желтые футболки, розовые сны. Он как будто нарисован мелом на стене. Этот лагерь самый лучший лагерь на земле. Я не знаю, где еще на этом свете есть такая же заря. Я, пожалуй, закуплю еще путевок и останусь навсегда. Пукан после 10 слитых каток КС. Пукан после 10 слитых каток КС. Совершить посфоткаемся вот здесь. Тима, Пукан после 10 слитых Давай каток. селфи быстрее сделаем с тобой. Пукан после 10 каток. Давай быстрее. Тима. Что? Пукан после 10 слитых каток. Воспитатели и вожатые, если вы организовываете фотосессию, аккуратнее. Давай с тобой сфоткаемся. Да подожди, я не могу выключить. Да, блин. Знаю, что пауза, видишь, не жмется. Просто Ирина Юрьевна, где у нас Ирина Юрьевна? Я очень сильно надеюсь, что он сохранится.